Добрый день, дорогие мои. Вам огромная благодарность от отца Иоанна Никия и от тех, кто его сейчас окружает и поддерживает, за ту поддержку, которую они получили на нашем канале, ну и получают от вас, когда вы отвечаете им на комментарии, на их рассказы и всячески желаете им добра. И я надеюсь, еще и молитесь за них. Для нашего канала это тоже самая настоящая проверка. Приют ангелов вдруг принял в себя такое количество больных и нуждающихся, что те, кто уже укрепился в нем, они, как старожители, могут уже поддерживать этих людей, перевязывать им раны и утирать им слезы. И я надеюсь, что вы и дальше будете это делать. События продолжаются. Сейчас они в некотором таком замерли. То есть мы не знаем, что делается в Следственном комитете. Не знаем, как там идет дело, потому что больше обысков и каких-то, значит, не проходит. Но сейчас уже совершенно понятно, и, как я и дальше полагаю, все организовано было епархией. То есть не в Следственный комитет, не к депутату пришла эта идея, что нужно здесь возбудить дело и начать какое-то производство, а кто-то вот там сначала все это ночью. Приезжали люди, которые говорили, что подошли к депутату, через которого прошло, а он говорит, а я даже и не заметил. Ко мне столько обращений, вот, и там автоматически подготовили и отослали в Ивановскую область. А я даже не подумал, что это какую-то, может быть, иметь реакцию. Ну вот так он ответил. Говорит, я вообще подумал, что это бред какой-то, сказка. Ну и там разберутся. И таким образом, можно сказать, и его в какой-то степени подставили, потому что столько негатива на этого депутата и все остальное. Я не знаю, как дальше, в общем, будет это развиваться. То, что организация идет из епархии, мне теперь понятно вот по тем старым съемкам от обыска, который там прошел, который подтвердил полностью всю схему, которую я вам до этого рассказывал. То есть вбрасывается некое заявление, и дальше епархия сама следит, как это все идет. И главная цель в этом, можно так сказать, захватить имущество. То же самое было со мной, то же самое было с отцом Авросием Юрасовым. На него точно так же заводили уголовное дело, и там точно так же вот с обыском участвовал в обыске представитель епархии. Здесь то же самое. Вот посмотрите. Это эпизод первый. Давайте я вам его немножечко поясню. Это женщина, которую якобы удерживали здесь, в Чихачево. Ее дочь написала о том, что ее здесь держали под страхом смерти. Сюда по заведенному уголовному делу приехали с обыском. Среди команды, которая приехала обыскивать этот представитель епархии, и женщину эту привезли, которая ничего не знает. Перед ее допросом представитель епархии набирает со своего телефона ее дочь, и дочь сообщает матери, что заведено уголовное дело, и просит ее сказать, что ее здесь удерживали. Я прошу внимания следственных органов и адвокатов, и тех, кто проверяет, контролирует следствие в прокуратуре, обратить на это внимание. В процессуальный процесс вмешивается представитель епархии. Больше того, он организует ложные сведения, которые даст сейчас эта женщина, хотя она, в общем-то, их и не подтвердила. Но, естественно, под таким давлением, да еще под авторитетом церкви, ей сейчас очень сложно соврать.
Все знают, что она религиозная, верующая, что она верит священникам. И священник ей предлагает дать ложные сведения. Мне кажется, это уже организация преступления, это уже преступление. Давайте смотреть эпизод. Дома ходишь, места не находишь. 553, 502, 08, 42. Ира. Нет, просто этот самый. Ты за что, заявление подала, что ли? Знаешь? Пишется, да? Ну как так? Ира, я же тебе позвонила вчера и сказала, где я есть. Ира, ты хочешь, чтобы я у тебя лежала на кровати? Ты за мной ходила? Не тронь. Ира, не так... Ира! Ну и что я? Ну и что я вижу следственную группу? Ира, ты хочешь, я тебе говорю, чтобы я лежал на кровати? Ты будешь за мной ухаживать или нет? Ты видела мое состояние какое? Ты видела состояние какое? Люди, приезжай. До свидания, все, успокойся, все. Да, я просто как бы что-то сегодня работала, тот чат, этот побег. Телефон не берете на территории. Это сын, вот да, вот даже странно. Это сын беспокоится. Пойдем. Ну вот и все. Вот это и доказывает, что, в общем-то, не Следственному комитету особенно это нужно было, а именно епархии, именно для того, чтобы имущество взять в свои руки. Очень странно здесь и все эти обстоятельства с этой женщиной. Ее почему-то привезли прямо сюда, и не просто на очную ставку, как обычно в полиции или в милиции раньше делалось, а я в этом очень хорошо разбираюсь. Я был журналист, который освещал судебные дела, освещал всякие дела вот, по преступлению. Да и матушка работала 10 лет в полиции и в милиции, вот, и капитан милиции. В общем-то, мы знаем, как это производство. И то, что взяли женщину, привезли прямо в дом и в кабинет, в помещении к отцу Иоаннике, и прямо здесь устроили ей опрос, это либо провокация перед отцом Иоанникием, чтобы он тут вспылил, чтобы начал грубить, что ли, что они там хотели, либо издевательство над ним, что вот он должен все это сидеть, выслушивать, и вот что за женщина, сами посмотрите. Ну что, Следственный комитет? Так вот тоже моя тоже я расстроилась, и что такое-то, я говорю, они молодежь не понимают. Да вы не переживайте. Правильно, если... Батюшка сказал, все будет хорошо. Может, так Господь попустил. Это же не вы виноваты. Дело в том, что говорят, что вот, знаете, вы молодежь, вы, не знаю, в церковь ходите, я не ходила. Бог есть. И потом я говорю, что я сказала, что говорю, мне там таблеток навыписывали. Толку-то от них. Стала в церкви ходить. Стало улучшение. Конечно. А потом узнала, что здесь. Так я говорю, вы сами-то, говорю, придите, говорю, сами-то придите на службу, постойте, говорю, сами-то придите. Так я только вчера приехала, сегодня. Что вы? Скажите, пожалуйста, на вас не оказывает никакого давления? Кто? Следователь. Да нет, ну вроде нормально, как бы. Я им сама говорю, вы сами-то сходите, говорю, ребята, почему? А что они батюшку, что они задают у батюшки? Какие вопросы, что они вообще надо? А я не знаю, что они просто... Вы-то там что делали? Вы хоть рядом с батюшкой сидели, видели? Я зашла, батюшка был, а потом он уже, что, стали меня спрашивать, кто он ушел, что ему батюшка тут слушать у нас? Как говорится-то,
Ну, то есть, это То бишь вы там сидели, то бишь следователь сидел с вами, батюшка там был. Да, а потом он сказал, ну, он записал мою, что я сказала, он под распишитесь. И я ей говорю, я очки не взяла, я хочу прочитать. Он не прочитал, расписывайтесь. Я ей говорю, нет, пусть кто-то, не верю вам. Вот девочку еще, прочитай, девочки, говорю. У меня, говорю, дети ругают, чтобы я нигде не расписывалась. Я, бывает, говорю, тоже вот так всем верю. Ну и вот этот самый. И девочка прочитала, и там какие-то коррекцию внесла, какую-то там, как говорится, что как бы. Я приехала по своей воле. Просто я мигом, откуда узнали? Узнала в церкви. В церковь пришла, говорю, женщина, видишь, что я никакая. Она говорит, вот у меня знакомая ездила туда-то. Ну, и вот я узнаю туда адрес. Ну, что узнала, да. Она мне днем позвонила, я вечером готова. Ну, вы видели сами все. Конечно, с духовной точки зрения, как и отец Ионаникий, я бы точно так же, если бы она пришла, я бы ей тоже сказал, что да, тебе нужна отчитка, то есть молебен о здравии тебе нужен, и не один, и достаточно длительный. И хорошо, если бы ко мне она обратилась, я бы ее так и направил. Хорошо, если бы ты поехала в Чихачево или к отцу Герману Чеснокову, царство ему небесное. У нас один батюшка в Чихачево остался, кто такие молебны о здравии читает. И молитву о здравии читает. Но, смотрите, в ее речи абсолютно четко звучит «я здесь добровольно». Я была добровольна. Она все, и по поведению в этом месте видно, что она это место вообще-то почитает, батюшку любит, и никаких у нее здесь удержаний, как там все кто-то под страхом или еще что-то, конечно, не было. Она, по-моему, с удовольствием еще осталась, если бы ее оставили, и с радостью бы здесь жила, может быть, и всегда. Но ее, к сожалению, вот так пустили в расход, я бы так сказал. То есть никто не пожалел ни состояния женщины. И ее дочерь никто не пожалел, как я понимаю. А дочь, если она и писала, то вряд ли она такую реакцию и такого хотела, то, что произошло. Вот. Мне уже рассказали, и с дочерью разговаривали, и рассказали, кто она, и что такое. И это все грустно. Это все грустно. По заявлению, которое все это началось. Женщины хорошие. Да, это видно, что не от нее это все идет, конечно. Ну, конечно, да вы что, она смиренная, она красивая. Я на нее всегда любовалась в храме. Она необычная. От нее вот даже, но поскольку вот у нас такие схожие судьбы, детки сложные, знаем уже по имени, как друг друга звать. Она только скажет, как твоя Дашенька? Она меня не спрашивала, как я. Как Дашенька? Это про Дашеньку все знали. Вот. И говорю, да и уж большая стал, теперь уже не хочет со мной ездить. Все. А я у вас как? О, я у меня. Нет, так и будет бесноваться. Ну, то есть, вот это абсолютный бред, что ее там держали под каким-то... Ну, батюшка Михаил, такого быть вообще не может. Она, во-первых, очень смиренно трудолюбивая. Она послушная. Она не всегда там была, она ездами. Во-вторых, батюшка, он же учтивый, и он ее бы не оставил просто так, если бы ей там не надо было. Она же сама просилась, ей действительно было дома невыносимо. Но очень радует меня все-таки прихожане отца Ионаникия. Я время от времени тоже слышал вот такие вещи, что вот что-то там не то, что-то там не так. И когда у меня накапливалось, я ехал туда и сам пытался разобраться, а что, может быть, год назад было все так, а теперь не так, тут кто-то еще чем-то. Нет, каждый раз я убеждался, что все вроде так. Ну, так в рамках чего? То есть, если мы говорим, что это простой приходской храм, особенно, может быть, для интеллигенции созданный. Я вот в Москве хожу по храмам иногда, бывает. Я вам так скажу, там абсолютно разная обстановка. Вы сходите около Третьяковки в храм,
и посмотрите, как там служат и кто там служит. Или сходите в спальном районе в храм, кто там стоит. И обстановка совершенно разная. Здесь храм вообще не для обычных прихожан. Это натуральная лечебница. Причем лечебница для очень сложных случаев. И хотя тут есть случаи и просто простых людей, потому что батюшка совершенно всех принимал, но и непростых. Но общая-то обстановка сложилась только под одно. Здесь читается молебен о здравии, так называемая отчитка, которая в любом служебнике у любого священника имеется. И сюда за этим и ехали все эти люди. А уж то, что в таком потоке такое количество обслуживающего, можно так сказать, персонала могла создать только такую обстановку, вот это уже вообще-то проблема, как говорится, и общества, и церкви. В принципе, надо было понимать, что раз вот такое здесь могут делать, то надо было срочно строить здесь корпуса госпитальные, как сейчас строят, или как я видел за это время, под многих хороших врачей построили огромнейшие госпитали. Мы с вами это и можем про глазной госпиталь сказать, я могу сказать про Румянцева Александра Григорьевича, ФНКЦ детский, это чисто под него, грубо говоря, строили. Вот. И все остальные под сердечные хирургии. И здесь надо было думать, что не батюшке одному все это нужно тянуть, а нужно было поставить хорошие корпуса под епархии, определить, как едут, как живут, как обслуживают и все. А там на моих глазах 20 лет гнобили, мешали. Мешали. Ну что же вы не едете в клиники вот в эти особые, не хватаете за руку этих хирургов и не учите их, как все это оперировать и реабилитировать? Нет, здесь вот каждый готов был сунуться, а теперь мы видим зачем. Теперь мы видим зачем. Поэтому, дорогие мои, будем ждать дальше. Для меня, слава Богу, самая большая хорошая вещь, что батюшка держится. Конечно, чуть-чуть здоровье съехало, маленечко там, он же диабет тяжелейший у него, маленечко ему трудновато, но, похоже, принимает круглосуточно. Потому что я уже не понимаю, спит он, не спит, но, в общем, сотни людей сейчас там, и они там молятся и желают добра. Желают добра всем. Провокации с разных сторон все равно идут. По-видимому, они так будут идти. Один какой-то аж священник, ну, чувствуется, что официальный, можно так сказать, объявил, что там отец Ионаникий собирает казачьи войска, вроде как они выступать, что ли, собрались. Это чушь полнейшая. Это чушь полнейшая. Вот. Хотя батюшка, он полковник казацких войск, у него наград много от казаков, потому что он столько добра им сделал. Он стольких им, значит, семей спас и все остальное, что, конечно, заслуги у него есть. Но там все в легком шоке. Никто ни в какие, значит, войска не собирает, ни в какие походы не собирается. Но они, конечно, там охраняют, потому что вот под всей этой шумихой, я вам всегда говорю, самое опасное, что придут фанатики. То есть вот те, которые скажут, ага, патриархии нужно его ликвидировать, епископ хочет его устранения, ну, пойду и нож ему в спину суну. Это запросто. Все эти черные списки и все эти гонения легко этим кончаются. Поэтому будем молиться, чтобы ни до чего этого не дошло. Будем молиться о том, чтобы стояние продолжалось в мирном русле, с любовью, и это стояние для всех нас с вами испытание нашей любви, терпения, смиренно-мудрия и нашего отношения к церкви. Не дай Бог потеряете, не дай Бог ослабите, не дай Бог
подумаете, что русская православная церковь неполноценная и как-то негодна вот из-за этих негодяев. У меня такое складывается впечатление, что чем она нужнее, тем больше вот этих негодяев появляется, которые пытаются ее разрушить. Но врата адова не одолеют. Это точно. Так что помоги всем Господь, здоровья всем, радости, и будем следить за обстановкой. Скидывайте свои ролики, еще раз повторяю, запишите свой рассказ. В WhatsApp найдите и скиньте мне этот вас. Ну, на видео запишите. Конечно, вот так читать текстами сложно в видео. Ролик выставлять тексты, хотя и это тоже очень укрепляет. Здоровья всем, радости. Аминь. Аминь.